Подписались? Тогда поехали! В этом видео мы хотим рассказать о кашле. Кашель – это защитная реакция организма в ответ на раздражение дыхательных путей. Его могут вызывать различные вирусы и бактерии. Во время кашля организм пытается избавиться от слизи или инородных частиц. Но есть и обратная сторона этого рефлекса. Он способствует распространению микроорганизмов в окружающей среде и является одним из главных путей возникновения массовых инфекционных заболеваний. Это особенно важно понимать в период пандемии. Кашель условно можно разделить на влажный, сухой и смешанный. Сухой кашель характеризуется отсутствием мокроты или ее минимальным количеством. Влажный кашель сопровождается отхождением мокроты. Смешанный кашель характеризуется чередованием сухого и влажного кашля в течение дня. Препараты при непродуктивном влажном кашле. Первое. Амбробене и его аналоги. Данное лекарственное средство оказывает муколитическое и отхаркивающее действие. Форма выпуска. Таблетки, сироп, раствор для ингаляции и для приема внутрь. Взрослые принимают по 30 мг 3 раза в день. Дети с 6 до 18 – 15 мг 3 раза в день. Дети с 2 до 6 – 7,5 мг 3 раза в день. Второе. АЦЦ и его аналоги. Имеет более выраженное действие, в отличие от своего предшественника. Форма выпуска. Шипучие таблетки, порошки для приема внутрь, сиропы для детей. Дети старше 6 и взрослые принимают по 200 мг 3 раза в день. Дети с 2 до 6 лет 100 мг 3 раза в день. Третье. Флюдитек и его аналоги. Снижает вязкость бронхиального секрета и отделяемого из придаточных пазух носа. Облегчает отделение мокроты и слизи. Способствует регенерации слизистой оболочки верхних дыхательных путей. Форма выпуска сироп. Дети с 2 до 6 лет принимают по 100 мг 3 раза в день. Дети старше 6 и взрослые принимают по 200 мг 3 раза в день. Препараты для лечения сухого кашля. Синекот и его аналоги. Препараты подавляют кашель, оказывают бронхорасширяющее действие, способствуют облегчению дыхания. Показания к применению. Симптоматическое лечение сухого кашля различной природы. Коклюш и при подготовке к оперативному вмешательству. Форма выпуска. Капли, сиропы, таблетки для приема внутрь. Способ приема. Сироп. Дети с 3 до 6 лет принимают по 5 мл 4 раза в день. С 6 до 12 лет по 10 мл 4 раза в день. С 12 лет взрослые по 5 мл 4 раза в день. Капли. Детям с 2 месяцев до года по 10 капель 4 раза в день. С года до 3 лет по 15 капель 4 раза в день. Старше 3 лет по 25 капель 4 раза в день. При неэффективности лечения на 5-е сутки препараты этой группы отменяют и переходят на лекарственные препараты с увлажняющим действием. Дополнительные способы облегчения кашля. При кашле более 1 недели целесообразно использовать отвлекающие методы лечения. Первое. Горчичники на межлопаточную область. Второе. Мази с согревающим эффектом, например, барсучок. Третье. Мази, уменьшающие насморк, например, доктор Вера, Супрималор, доктор Мом. Четвертое. Пластыри и наклейки дыши. Ограничение – детский возраст до 2 лет. Лечение кашля у младенцев и детей до 2 лет. В большинстве случаев причиной кашля у маленьких детей является насморк. Правильная техника – удаление слизи из носа. Уложите ребенка на спину. Закапайте в каждый носовой ход поочередно по 3 капли солевого раствора – аквалор или аквамарис. Затем назальным аспиратором удалите содержимое из носовых ходов. Перед дневным и перед ночным сном желательно использовать капли, обладающие сосудосуживающим действием. Називин Бэби и детям старше года Вибрацил. Детям до 1 года лучше использовать средства, вводимые через нос в виде капель для профилактики отита. Общие рекомендации. Первое. Соблюдать питьевой режим. Взрослым выпивать не менее 1,5 литров воды в сутки. Детям до 6 лет не менее 1 литра. Детям до 1 года не менее 400 мл. Второе. Проветривать жилое помещение. Третье. Влажная уборка. Четвертое. Ношение масок в общественных местах. Запомните, что ни одна консультация и ни одно видео на YouTube не заменит осмотра врача. Берегите себя и своих близких. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не болейте.